Есть, ребят, первая поклевка. Есть, что-то есть, что-то поймал. Что-то есть. Сейчас вытаскиваю. Не знаю что. Но это моя первая в жизни рыба, которую я поймал на спиннинг. Вообще кайф. Вообще, да, есть. Есть. Щука. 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 Это щука. Это Ромбон, бери, бери, быстрей! Сейчас, сейчас, давай. Я не могу. Бери просто, пой, вот она возле берега. Прыгай. Если упустишь, я тебя убью. Просто убью тебя. Пацан. Да возьми руками, я уже. Ха-ха-ха-ха! Вот еще как в жизни. Кум. Красава. Ребят, сорян. Сорян, фу, эмоции просто. Так на меня теперь посмотрите. Это моя первая в жизни щука. Да, небольшая, но первая, это она раз ударила, я ее подсек, я тебя крикнул, ты меня не услышишь, я второй раз ударил. Теперь смотрите, какая обалдеть. Красавчик. Есть. Есть. О, ребята, это такой кайф, это такой адреналин, это реально не, непередаваемо просто словами, когда ты тянешь мне, вот руки все трясутся, все трясется. Так, что делать, Рома, что дальше? Надо же крючок, блин, мой достать. Сейчас я приду и все сделаю, держи ее. Давай. друзья. Всем привет. да. Да, да. Да, моя первая, первая в жизни щука, ребят. Сорян за эмоции, но тут не передаваемо просто их. И это просто. Это такой кайф, когда ты тянешь, но все трясется. это просто. Фу, да. Да, небольшая. Да, я знаю, многие там опытные щуководы, да, назовем их, они сто процентов скажут, что да, э, ты что ты там и радуешься. Это первая, ребят, первая в жизни моя щучка. Ладно. Короче, у нас сегодня Именно щуки, судаки и все вот такое вот ну, спиннинговое, скажем так, спортивное. Не, не спортивное. Наверное, просто хищное называется. И сейчас мы будем потихонечку облавливаться с Ромкой. Покажем, где мы, покажем, э -э -э, на что мы ловим. Мы там много-много себе приобрели, поэтому, ребят, присаживайтесь поудобнее. Мы начинаем. Друзья, перша в житті Макса щука. Мне да так неудобно. Вот! Вот! Не, Нормально нормально было. Держи вот так, держи Короче. вот так, для фоток. Держи. А для фоток еще вот так. Во. Нужно во, вот так. Огонь! Вот а щучка, щука. Слушайте, ну доки лушна. Да. Ё-моё. А есть весы у нас? Е. -е. Так раз давай взвешим. Да, давай А вон О, карманчик. Боже. Слушай, вот это мы заряжены. Да? кажу, заряджений. Е, зароб... Друзі, я зараз вам покажу, що в нас є. Коротше, накупляли всього, що тільки можна купити і чого не треба. Ровне Скільки? кіло. Кіло. <рес> <Да>? <рес> Ровне кіло. Ну, я ж кажу, кілушна. Щучка, красавчик. Оце я розумію, друзі. це я розумію. Людина перший раз в житті піймала щуку. Близ. Перший раз в житті. І я, какой? наприклад, вже ловив щук, тому для мене це не новина, але вже дуже давно. Так, ну давайте ее, наверное, отпускать. Не да? наверное, а, конечно, отпускать. Да, ты давай. шо? Вон, вон без водички. Давай, давай, давай. Дома. Давай, малышка. Все, Спасибо она разбирается. Тебе большое. Спасибо тебе огромное. Есть, блин. Ребят, эмоции просто. Я хожу, Ромки, ною. Что за херня? Задолбал ты своим туда. Бросать, бросать, бросать. И тут раз удар был. Я Ромку к себе подозвал в другого места. Думаю, ну ты лови тут, пойду дальше. Дальше пошел тоже. Один удар. Думаю, что да, я неправильно делаю? Думаю, надо подсечь сейчас хорошенько. Рома говорит, ты слава подсекаешь. Понял, <laughs> не дурак. Я только чувствую на какую-то натяжку. Как смыкнул, и оно как начало туда дергать. Ну это просто кайф. Это просто кайф. Ты уже привитался? Да, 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 да. Друзья, я с вами еще не привитался. Кажу всем привет. Ви вже зрозуміли по відео, що ми виїхали на рибалочку на хижака. Коротше, у нас обновок просто капець. Один спінінг, вон а, Другий, да, вон другий вон спіннинг. Ось такий спінінг, катушечка, жилка. Вон. Да, так, зараз я покажу. Тут коротше, позбирали. А, Давай, лови. Тут зібрали таку коробочку. Тут он грузики тикать можно. силикошка одна, друга, третья. ваблерочки, Блесенки. Короче, все, что только можно себе уявить. Сумочка вот такая вот. сумочки там куча всякого барахла. Силиконы, зевники. Короче. Трошки скупилися, друзья. Трошки скупилися. Треба половити хижачка, осінь на дворі, тому влаштовуйтесь зручніше, ну а ми продовжуємо ловити далі. Друзья, у нас еще одна поклевка. Еще одна поклевка. Есть. Вот она, вот она, вот она. Хорош, давай. Ну что я за дуром. Где она? Где она? Вот-вот-вот-вот. Вот, лежи. Лежи, лежи, лежи. Давай сюда. Давай на меня, на меня. Тяни, есть. Друзья, ты парень, я разловуюся. -мо! Есть! Це просто yes. фантастика. Я її на кінець вмовив. Фух, це просто якийсь треш. Я вам хочу сказати, слухайте, я тепер розумів, Макса. у нього емоції просто щупарі докілушні. Але кайф такий їх ловити. Це просто напросто Особливо для людей, які. Ну я, наприклад, рок, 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 років два назад я не ловив, останній раз ловив щук, або три роки назад. І до цього ж... Взагалі нуль. Коротше, друзі, зараз ми дістанемо її з підсаки і вам покажемо. Отака красуня, друзі. Отака красуня попалася. Моя! Моя! Щопарік маленький. Ні, ну а що? Коли ми вже будемо професіоналами і будемо ловити таких на раз, два, три, я думаю, що ми також будемо. Не такі емоції у нас будуть, як у бувалих рибаків, які. Ловлять хижака, постійно ловлять хижака. Ну а для нас, вибачайте, за наші емоції. Це для нас, можна сказати, перші риби такі, осознані, можна так сказати, що ми конкретно підготувалися до рибалочці на хижака, снарядилися повністю. І вже є результати, друзі. Перша рибалка, перші щучки. Привітайте нас! Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде дуже приємно. Якщо ви нас привітаєте з нашими першими щучками, друзі, це фантастика. Ну, давайте традиційно сфоткаємо і відпустимо. Сфоткаємо, кажу. Зважимо і відпустимо. Так, ну віси є. Тепер підіймаємо щучку. І того. Мені видно. Ага, 960. 900... на, грамм 40 грамм, на 40 грамм меньше, <свес>. да. Но все равно красавец. Килушная щучка, друзья. Хорошо, ну, давай, опускай ее. Да. Только пошли, наверное, вот там отпустим. Там, Нет, там хороший там. заход, там, красиво. а, там, дляход. заход. Да. Ну, друзья, ну что? Отпускаем у нашего, нашего хижачка, дивите. Ух, морда яка. Подожди, подожди, подожди. Дружечки, я сниму морду. Есть. Красавец. Давай. Плыви. Оп-оп-оп. Что реально отпускаете? Да, ребята, вот такое вот у нас сегодня рыбалочка. Но мы с ромкой еще не останавливаемся. Хотим все-таки поймать Хоть какого-то трофейчика, да? Ну да, хоть щось таке, щось было там. 2-3-4-5-7-10. Да, чтобы было нормально половити. Плюс-минус, чтобы вам показати, что мы також не тільки вміємо карпа ловити, карасів, плотву. И всю мырную рыбу. Но наконец-то и... мы и до хищника добрались. Все точно. Было. Два года почти мы и шли к этому хищнику. Настраивались. Настраивались, настраивались, поехали, психанули. Накупили все, что можно, все, что нужно. Про... Ага. Куча просоветовали нам. И много литературы прочитали. И, видите, результат не заставил себя долго ждать. Ну а вы, смотрите, мы чуть попозже, наверное, покажем, на что мы ловим, да? чуть Ты уже показывал. Да, не, я не показывал. Давай. А. Кстати, давай. Ну, еще... давай мы чуть попозже покажем, да. на что мы ловим. Э, какие снасти у нас вообще. Я имею в виду приманки. Ну и более детальненько вам все покажем. Чуть позже. Ребята, есть. Оба! Кто к нам пожаловал? Есть. А что я снимаю с себя? Здравствуйте, моя радость. А как так получилось? А? <laughs> Я тут. <laughs> Я себя снимаю на камеру. <laughs> Ребята, в общем, вот. Что, судака пимал? <laughs> да. Да ладно. Это судак? Да. Вот а это судак. Судак! <laughs> Ой, да, вот такой вот судак. Хорош, судачка маленького валил. Да. Слушайте, ну просто крутяк. Дивіться, щуку поймали судака пималы. Кайф. Не, а ну, а... такой судак, знаешь. Не, ну слушай, ну это судак, первый мой жизни судак. Первая моя щука, первый мой судак. Ты сказал, Вижу, что это не первый. Ты же помнишь видео? То был окунь! Окунь! <свят> окунь! <свят> а это судачок. Так что вот так вот. Ладно, ребят, отпустим его. И продолжаем ловить. Ромку он прибежал, бедный, запыхался. он кричит, Рома, давай бы в шут, что вы он, бачите, под такого судака, вот такую пицаку. Он. О. Не, кайфуха. Фу. Ладненько, друзья, ну, рыбалка перестает быть темной, солнечко вышло, рыбка начала проклевывать, а настрой у нас все краще, все, все поднимается и поднимается. Продолжим ловить дальше. Поехали. Друзья, теперь я бегу кромки. Реально бегу. Потому что поклевка. Вот ты, блин. И я судочка поймал, друзья. И я судочка поймал. И а такая иди, стой, поклевочка стой, была, стой, знаете. Стой, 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 стой. Я так, сону, бо не видно. О. А він ганявся зі мною, ганявся. Ганявся, ганявся. А вже одно. Від... А ні, не відкусив, я думав відкусив. А я бачу один тичочок, думаю, та що таке, чи зачіпляється, чи...? другий тичочок, думаю, та ні вроді. Напевно, щось там на дні зачіпляється. І тут такий бум з ударчик. До речі, друзі, Макс каже, трошки пізніше вам знімемо на шоловому отакі рачки отакого фіолетового кольору. Їх називають кракозябликами. Ну, Руся, приїде. Друзі, всім привіт! Слухайте, ну працює сьогодні в такому кольорі, прям топи з топів. Макс ловить на такий, я ловлю на такий. Ну, просто супер. До речі, я хочу вам показати, дай мені камеру. Жить. Ми тут стали, тако, така у нас місцинка, там от іде така русло, а тут іде такий на поворотик, на повороті. Да. І на поворотику просто риба, я облавлюємо. не знаю. Облавлюємо. Так, облавлюємо. Тут везде облавлюємо. везде. <реш> Кайф. Реально кайфуха. Ти проти сонця, тебе не видно. Да. Супер. Друзі, просто супер. Я не знаю. Я кайфую. Блін. Мені така рибловочка подобається. Рибалка подобається. Прямо Продовжуємо ловити далі. А ви не переключайтесь. Друзі, у нас у наконець-то поклюнуло Да, есть, Ром. Так, что-то я тягну. Оно так где, знаете, такое впечатление, что там... Может, у водоросли? Не. Так. Что ты тянешь? Что ты тянешь? Сейчас, секунду. Кладем свою удочку. Берем подсак. Что ты тянешь? А, ракушку. Да ну? нет, такое вражение было, что, тут, что там что-то прям капец. Видите, ракушка на дне, значит что? Значит есть сюда. Есть все-таки. Ромка все-таки свое поймал. Сейчас возьмем вот Все-таки не ракушка, нет, а что-то другое. Что-то другое, да, Ромчик? Да. Вот какая красота. Гляньте, палка играет. Вообще просто. Только я зайти не могу, Ром. <laughs> Реально не могу зайти. Выводи сюда. Блин, давить вниз, копать. Давай, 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 давай. Может, сомик? Нет. А может, так? Бог его знает. Вон, подожди. Да, спал. я вижу, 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 что творится. Вообще просто кайфуха, просто кайфуха. Давить вниз просто, не хочет идти. О -о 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 -о! Друзья, там, там... Что? Там жопа. Там, там просто... Заходы, это. вон, вон. Есть. Блин, вы это не видели, но я весь мокрый полностью. Есть. О, господи. Щучка, да? Людина испугала. Короче. Да, есть. Есть, наконец-то. Есть. Макс, скажи, пошли, короче, из селя, потому что тут зачепы, короче. Тут ничего на это самое. Так акуратно, аккуратно да. там палки. А я йому кажу, ні-ні-ні, тут місцинка дуже цікава, тому поки будемо, залишаємося тут, я хочу зловити. І, до речі, друзі, найцікавіше. На що спіймали? Зараз ми відчепамо і я вам покажу. Ай, от це вже уровень. рівень, уровень. Слухайте, йдемо на збільшення, я вам хочу сказати. Йдемо на збільшення, друзі. Это уже за килушечка. Да. Ну давай, вот мы у нас здесь здесь. Висюлики, давай сразу. сразу мы их сейчас включим. Так, включим, я сказал. Включитесь! О, включились. Так, килограммы. Давай сразу сюда. Что там, голосовые, этот? Да, народ. управление. Да. Так, и... Так не видно. Пивторушка. Обалдеть. Пивторушка. Пилот 550. Слушай, ну это уже уровень. Да. Это уже уровень. Друзья, Це вже рівень я вам хочу сказати. Красотуня, взагалі красотуня. Ауф. Бомба. бомба. Що я вам обіцяв? До речі, Макс, покажи, будь ласка. я вирішив... Ми знайдемо. О, я просто в руки взяв. Я вирішив змінити рибку. Мені казали, що вона реально добре працює по будь-якій погоді. Просто-напросто. Зараз Макс вам її і покаже. Вот такая рыбка. да та да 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 дам фел, фел этого рыбка, фиолетовый колер. Макс такой каже, а что там есть еще у нас такая рыбка? Да, не, я сейчас тоже ее одену. Мне она понравилась, как Ромка только <five> закинул, первый заброс и есть. Ну это же вообще фантастичен. Это просто шедевр. Красавица, красавица, бастая такая. Ладно, давай не мучить, опускай ее. Да, давай. Тут щипачок маленький. Надо таких отпускать. Пускай растет и радует нас даром. Да, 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 да. Стоп! Стоп! Шо? В внутреннем кармане возьми телефон, треба фоточку сделать на телефон. На... Треба сделать фоточку на телефон. Блин, за да, что ж мне такое горе-то? Ладно, включимся уже. Следующей поклевки. Вот чтобы вы не говорили, что мы забираем себе. Вот Ромка идет, отпускает эту красавицу. Ну давай зубастик плыви не в ту сторону, не туди. Ой, яка вона гарна, друзі. Кайфунько. І стало тут. Так, ну, Дер. буде ручна, друзі. Буде ручна, короче, буде з нами тут помогать созивать своїх сородичей. Давай, за бабусю, за дідусем стоїть, стої, стої, да, стоїть. <схід> Помоги пройти. Та ну що, я сейчас намочу. Не намочишься. Протолкни ее. О, все. Пошла красавица. Друзья, продолжим ловить. Далее. В общем, друзья, идем мы немножко с Ромкой пообедаем. Надо немножко отдохнуть, потому что спина что-то дико устает от этой всей рыбалки. Пининговый, на хищника прям капец болит, болит спина что у меня что у Ромки уже проголодались надо сейчас пойти чуть-чуть перекусить и потом уже дальше продолжим рыбачить но пока все нравится кайфуха зацепу много куча силикона уже потеряли куча грузиков потеряли но все равно в кайф ладненько идем кушать а потом ловить дальше Погнали. Только Ромка так может божественно нарезать ветчину или балыки. балычок. Болычок, вот да. сейчас будет делать. Блин, наш слюни это залетают. Потыклы, да? Да, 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 да. да и что? Вода у хату. А, не, это кайфуха. Сейчас быстренько еще посидим, покушаем и будем переезжать на новое место. Поехали. Друзья, приехали в тихое место такое. Сейчас здесь Ромка говорит, когда-то в свое время ловил судаков. Мы решили уже на обратном пути, когда мы ехали, тоскочить еще сюда. Мало ли здесь что-то поймается. Давно он уже здесь не ловил, поэтому говорит, надо проверить, что да как. Вот приехали, здесь ловим, облавливаем. Но если что-то поймается, обязательно вам покажем. Кстати, одели такого крыльки видно. Опа. Ну, да, <laughs> примерно вот такого кракозяблика Ромка фиолетового этого ну, это этого дел. рачки называется. Вообще по правильному, скажем так, по магазинам. В общем такая ситуация. Ладно, будем бросать дальше, если в случае чего еще вам покажем обязательно, если что-то поймается. Темно. Да, уже стемнило. Да, уже Вже ничего не видно. А сейчас глянем, посмотрим, сколько времени. Короче, целый, шесть... целый день. С 6 утра. С 25. 5 -ти 6 -ти утра, до 5 вечера почти. 12, практически 12 часов, <laughs> короче. Отмонтировали, да, конечно, да, да. просто. Спасибо. Ну, кайфанули сегодня. Кайфанули да. вообще. 5 гостей поймали, 5 гостей отпустили. 4 схода да. у нас да. было. Куча обривів була, я не знаю. Ми вже навчилися і натренувалися в'язати по з флюрокарбону і не тільки. Ну, коротше, вообще, пройшли бойове хрещення, можна так сказати, да. по хижирі, ри, Ребят, рибі. Очень просимо вас в коментарях да. написати, понравилось чи не понравилось, тому що для нас це взагалі новий досвід. Так, ми по коропу, ви бачите, да. Да? Тобто, спеціалісти, карасі, мілка, мікрориба. А на хижака ми ще не разу не їздили. Тому напишіть в коментарях ваші враження від перегляду даного да, відео, да. що ви скажете, може, можливо, щось порадити, я не знаю. Ми будемо продовжувати і далі знімати такі відео по хижі хижій Ну, рибі. Якщо, якщо вам подобається, да. Да, якщо якщо так. это очень тяжелая труд на да, самом деле. Да, это очень важко. Очень... Это не так, что палки закинут на короб, а сидишь себе в кресле, да, там что-то да, балакаешь. Да, да, там, да, да чай... и отдыхаешь. Чайки пьешь, там, <laughs> чаи, печиво ешь, да, <laughs> да. такое. Ладно, ребята, всем спасибо, кто смотрел это видео. Не забываем ставить лайкосы. Обязательно подписываться на канал. Да. Да. И пишите и... комментарии. Еще раз скажу, пишите комментарии. Нам очень ну, дуже приятно. Мы каждый комментарий да. перечитываем и по возможности вам отвечаем. Это да. Поэтому всем пока. Так. До новых серий.